Еще раз всем добрый день. Давайте с вами посмотрим. Разберем все, что мы с вами говорили на нашем занятии, и посмотрим все еще раз. С самого начала нам нужно, перед тем, как мы начинаем с вами работу в этой программе, которая называется Studio 2.0, нам нужно с вами выбрать набор, в котором мы с вами работаем. Как выбрать набор? Вот эта строчка, где у нас указывается название набора, в котором мы работаем. Мы на нее нажимаем. И мы выбираем последнюю строчку, в которой у нас написано config в этом меню. Выбираем ее. Выбираем здесь choose a way to add new palette. Нажимаем и выбираем строчку import an official legal set. Мы выбираем его и пишем здесь наш индекс набора. Он у нас 45 300. Нажимаем импорт, когда у нас загрузится, вот он есть, и нажимаем импорт. После этого мы нажимаем ОК. И теперь у нас здесь надпись 45300 ввиду 2.0 Core Set. Далее. Основное, что нам нужно с вами знать. Мы можем с вами вот площадочку, на которой работаем мы, с помощью правой клавиши мыши, когда ее зажимаем, можем разворачивать, крутить как нам удобно, потому что в некоторых случаях работы нужно будет с разных углов смотреть на модель. И мы можем сделать ее меньше, сделать больше вращением колеса мыши. Также мы можем ее просто переместить по нашему экрану, используя нажатую клавишу Shift и перетаскивать ее, нажимая левую клавишу мыши. Вот. Перейдем непосредственно к созданию нашей модели. У нас в левой части экрана находятся блоки, которые у нас находятся в этом наборе. Нам для основы нашей модели нужен наш Smart Hub. Мы берем и перетаскиваем его, тут оставляем. Детали, которые мы с вами добавляем, мы можем с вами разворачивать, используя стрелочки на клавиатуре. Если нам нужно повернуть детали в горизонтальной плоскости, мы используем стрелочку вправо и стрелочку влево. Но предварительно нужно на деталь нажать, чтобы она загорелась вот такой голубенькой рамочкой. То есть мы нажимаем правой-левой, и оно у нас разворачивается. Также нам нужен мотор, понадобится для нашего вентилятора. И выше у нас находятся две зеленые пластины. Мы их берем, просто добавляем. Вот они у нас, наши пластинки. Возвращаемся вверх и берем кирпичики. Берем синий кирпич, но нам нужно его развернуть. Он должен остановиться горизонтально на нашем смарт-хабе. Следующий шаг. Нам нужно поставить такой же кирпич, но оранжевого цвета. Сверху на синий. И точно так же на оранжевый мы с вами ставим еще один синий кирпич. Когда все детали соединены, мы можем с вами приблизить и посмотреть, правильно ли они соединены. Покрутить, посмотреть. Мы с вами видим, что у нас все соединилось как надо. Поэтому мы с вами можем сразу ставить моторчик. Если у вас в процессе работы детали будут развернуты по-другому, или еще что-то, сцена будет не так выглядеть, вы можете просто ее развернуть, повернуть. Детали точно так же можно разворачивать. То, что мы с вами до этого посмотрели. Теперь у нас основная часть нашего вентилятора сделана. Нам нужно сделать теперь лопасти для него. Для лопасти нам нужна ось. Ось у нас находится ниже, после электрических деталей. И мы берем где у нас написано, мы наводим, у нас техническая ось. Если мы посмотрим, то у нас здесь надпись есть, извините. Так. Сейчас мы это уберем. Просто берем нашу ось, добавляем. Она у нас техническая ось. Мы ее добавили. Далее.
мы с вами сейчас соединим наши пластины, чтобы сделать основу для нашего вентилятора. Но так как они у нас обе находятся в одном положении, нам нужно одну из них развернуть. Вот мы просто берем ее, разворачиваем и соединяем таким образом, чтобы у нас было такое крестовидное соединение. Можем посмотреть сверху, как соединилось. Да, все отлично. И дальше нам нужно взять нашу ось. Также нам нужно ее развернуть, только уже развернуть, используя клавиши вверх-вниз. Вот. Мы ее разворачиваем, и нам с вами нужно ее установить в наш винт. Так. Давайте сейчас немножко приблизим и посмотрим так, чтобы у нас наша ось вставлялась туда, куда нужно. Вот. Хорошо. Мы с вами винт сделали. Теперь нам нужно его соединить с нашим вентилятором, самим корпусом. Но это у нас отдельно 3 детали. Если мы их будем по отдельности каждую переносить, они у нас просто рассоединятся. Чтобы этого избежать, мы выделяем вот так вот мышкой эти 3 детали и переносим их, перемещаем. Точно так же, таким же образом, когда они выделены, мы их разворачиваем, используя стрелочки. Нам нужно тоже в этот раз использовать стрелочки вверх и вниз. Вот, и немножко развернем. И теперь смотрите, мы просто берем и ее соединяем с нашим с нашим вентилятором. Берем и соединяем нашу эту конструкцию. Все. И можем посмотреть с вами поближе, как оно у нас это получилось. Вот. На этом наш вентилятор готов. Таким образом у нас осуществляется создание конструкции в этой программе. И в дальнейшем мы с вами будем создавать конструкции более сложные и разбирать еще разные дополнительные функции этой нашей программы. Все. Всем желаю хорошего дня. До свидания.